Как на Тихом океане тонет баржа с чуваками, Чуваки не унывают, рук на палубе ломают. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ту-ту-ту-ту-ту. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я дождалась помощи. Я сидю, а Анютка работает. Оп. Здрасте. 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 Мы с доченькой решили сегодня немножко на улице такая холодина, решили немножко поработать. Искала, не знаю сколько вот, коробку еле нашла, она тут на нычке. Вот, нашла носки, Анечки подвязываю, бо уже ж ножка растет. Осталась другой. Вот один доплела. Вот спицы. Аня, я буду а тебя да. учить. Да, родная моя. Да. Это... Да. Ой. Сделай на вырост, потому что у меня нога быстро растет. Быстро, а ну-ка на тебе на вырост. На, померяй. Это я, это когда я вязала? Осенью. Осенью, да. А ну-ка, на, меряй. Так сними что-то носок, что я... ж ты на пять носков шерстяных. Смешно ей. Не смешно. Да. А ну. И решила, тут занимаюсь шитьем, и решила Анютку научить ее тоже шить. У меня электрическая машинка, Радом называется. Это мне мой дядя с Харькова подарил на свадьбу. Это было в 69 году. И я до сих пор нею пользуюсь. Этой машинкой. А ну. Вот, пожалуйста. Ты ж пятку хорошо натягивай. Вот это ты пятку никогда не натягивай. Ну вот, почти носок. О, почти. Капец, Аня, да. Ноги растут со скоростью звука. <звук> Дай мне, пожалуйста, телефон. Так вот, моя машинка. Вот она, радом. Ну, радом-то и радом. Она у меня зигзаги делает, пувицы пришивает, э, зад вперед строчит. Тогда, в 69 году, это было, это было что-то. И буквально неделю назад я смотрю интернет, ну, тут Польша выскакивает. И написано, в Польше есть город Радом. Я аж подскочила. Думаю, елки-палки, это же откуда моя вот эта вот машинка, дорогая моя. Я ее обожаю, она электрическая. Тогда это вообще это было что-то, это такой подарок. И я вот с ним живу, представьте, с 17 лет я с этой машинкой. И Наташечку учила на ней, а теперь решила Янечку. Четыре да? детей детей да? бабушки. Так, ты Белоснежку читаем. А вот нашла сумку. Ну, кто ее будет носить, ту сумку? Никто. И мы решили с Анютой сделаем панно. Такое панно и повесим. Надо ее вот подпороть, простирнуть. А то простернуть. Потому что -то она у нас завалялась. Короче, приведем порядок. И сделаем шикарное панно. Это будет вообще шедеврально. Гляньте, да? какое красивое. А тут травка. Травка, а это маг. Да? Красивучий yeah. такой. І от ми так и решили с Анюткой. Аня сейчас будет читать мне сказку «Білоснежка». О! За перший клас. Ну, це не важно, нам треба скорость наганять. Поэтому мы будем читать. Одна... Одна... Да, ну, Главное, вона всегда заглядывает, скільки ж там осталось. И треба пересказывать. А -а -а -а. Да, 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 да. На, Меня я буду нету... тебе задавать вопросы. Ah вот, покажи, где наш Степашка. Вот, все тут. А, Дэна? -а на улице. Ты выпустила? Для... Она побежала по... -по, -по Пфф -пфф -пф. Ну, подальше. Что ты так прямо под нос? Нужно ничего не видно. Хотел сесть на мое стуло вместо меня, но может, не прошел, потому что тут сижу я, строчу. Поэтому... Вот Степанова... Наташечке было 15 лет. Когда мы от, раб от работы, я поехала э, в Болгарию. На, я не помню, на 15 дней. И у меня с этой машинки поломалась педаль. Боже мой, поломалась педаль моя... И я осталась. А в то время найти такую педаль было невозможно. Просто невозможно. И я купила педаль. А она не подошла. Тут вот такие вот есть. Вот такие вот в середине там такие. Это. А я купила наоборот. Ну и что вы думаете? Я приехала. Не подходит. И Вася мне взял и развернул те усики, так поставил, как мне надо было. И я такая довольна. Вот. Потом моя педаль-то поломалась, конечно, уже за сколько лет. Мне Наташечка отдала свою педаль. Она себе купила оберлок. У нее хорошие элитные машинки. Вот. Еще хотела я сказать по поводу тех людей. Люди, люди, что вы пишете? Наташа хоть бы маме помогла. А вы знаете, как Наташа помогает? А вы знаете, что Наташа делает для меня и для Анечки? Нет. Не надо быть такими жестокими, просто мне очень обидно. Я не буду плакать ради вас. И не позволю, и не, не позволяю обижать мою дочь. Она этого не заслуживает. Такой ребенок, как у меня, она пять раз на день позвонит. Приедет в любое время, всегда за стинцами, всегда с подарками для Анечки. И время у нас тут проводит и день, и неделю по-всякому бывает. Так что люди добрые, будьте добрее. Я призываю вообще весь украинский народ просто быть уважительными друг к другу, добрыми. Доброта порождает доброту, а зло порождает зло. Да, моя золотая, моя любимая девочка. У перша городського коника ти, мабуть, муситися, хіба це риба <ріст> <ріст> У зі... коника нема немає один рота наче трубочка. Но часу надо на різні боки, Одне око ліворуч, а друге праворуч. Ема вже спати вклалась. Вона дуже внимательно вислухала твій розказ І будемо складати. Ема складай план тексту. Емочка. Ну Вона ж прослухала, так? Да? <реш> ну, добре, хай буде так. Ема, а ти придумала? Ема Ема придумала наїлася супи, супа з кашею. І так внимательно сидить, слухає Анін рекас про морського коника. <реш> Какую такую песню? Любую, какую ты знаешь. Любую. О, -о, О, украинскую. Да любую, какую захочешь. Куку. Куку. Ой, куку, куку. Вот -ку. наш букет, красавчик. Восьмий другий букет. Ми вирішили за нюткою зробити. Добуль, спи, Оладушки. Оладушки з кабачком, лучинку туди потремо, цибулинку потребу туди. трошечки. І У нас є сметанка дуже Наталочка привезла, домашня дуже смачна. І ми это сейчас все створимо. Он наші школьні. Яблоки лежать, і груші дулі. Що Анечка навозила со школи. А то наше упало, то наше случайно знайшлося. Да. От Анечка. Цибулинку он мені вже обчистила. Моя тизірочка. Треба аж гай шумить. Не стерти, бо будуть оладушки з м'ясом. Ну да. О, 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 о. Правильно, кто там правильно погоняюсь? Кто там галкал? Ой, а и голову поднял, чтобы ему, чтобы на него телефон положил на голову. Уже 17 раз поїв, наварила 750. рыбы. Угу. Уже три раза рыбы вчера купила. Такая-то. Нет, у Специально для кота. Трошки соби нажарили. Чуть-чуть за подъели. Ой, букет, конечно, бесподобный. Бесподобный. И ось у меня букет бесподобный, другий. Здрасте, мордасти. Как на тихом они Тонет баржа с чуваками. Чуваки не унывают. Рук на палубе Ломают. Ля-ля-ля. ля ля ту Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Анге нравятся мои песни. Да, слышь песни, с господи, из молодости. Смешные. Смешные, да? Ага. У вас... Вот мне 73 года, а я помню эти песни с юности. А что вы сейчас запомните? Какие у вас сейчас песни? Ни смысла. Ничего нету в этих Только песнях. Только украинские, да, может Украинские песни, конечно. Шикарні. Нам раніше таких скільки пісень і не крутили, і мало що й розказували про Україну, а сейчас це дуже интересно Міста, які в нас є, красиві. І все в нас на світі є. Зачем нам? Все О, скільки. А от ще ж кусочок. Давай моя помощниця, моя королева. Мій букетик, а читати будемо. Бо вже прочитали. Ну, Білосніжку да. Ще треба подивитися на мультфільми для школи етіх, ага. Андерсена. Він такі сказки дуже пише, такі інтересні. Трем аж стіл шатається, <гум> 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 Трем, аж все ходуном ходить. Вот это работаем, я понимаю. Вот так, вот так, как на Тихом океане. Анька трет кабачок, будет у нас вкусный оладочок. Да? Вдоль трены в поперек. Где это выдано, чтобы на тюрку терли, в поперек? Вдоль, смотри пальцы. Вот так, да. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, я дождалась помощи. Я сидю, а Анютка работает. От на душе радостно и прекрасно. Шуткую, конечно. Литинка помогает мне. Сегодня водичку купила. Водичку купила. Она у да. меня воду теперь купляет сама. Рука болит. Да ты что? Да ничего не болит. А ну, посмотри. Siklus dah.